Кашель– это такая знакомая проблема. Как же он мешает нормальной жизни? Как только человек начинает кашлять, все знакомые, родственники, в принципе, сам человек начинает задумываться, что вот мне надоел кашель, ночной кашель, сухой кашель, еще какой-то кашель, ничего не откашливается, у людей появляются бронхиты. И каждый начинает думать, что нужно остановить кашель. Чем я могу остановить кашель? Правильно ли это и в каких случаях кашель нужно, скажем так, останавливать, но на самом деле не останавливать, а помогать ему выйти? Какая же причина, согласно аюрведе? Согласно аюрведе, если у вас непродуктивный кашель, что такое непродуктивный кашель, об этом вы узнаете немножко позже. А также, чем отличается продуктивный кашель от обычного мокрого кашля. Кашель возникает как побочное действие блокировки капха-доши и чрезмерной активности и выхода за рамки вата-доши. В таком случае слизь накапливается там, где она не может выйти и не находит выхода. Из-за этого идет сильная нагрузка на бронхи, на дыхательную систему и, в принципе, на иммунитет. Из-за чего это происходит? Из-за того, что огонь пищеварения не справился. То есть слабый огонь пищеварения, еда, токсины, опять же, непереваренная пища, слабый огонь пищеварения. Слабый огонь пищеварения дает аму, токсины в организме. Ама дает слизь. Слизь должна выходить. Для этого, опять же, нужен сильный огонь пищеварения, замкнутый круг. Если вы не чистите организм, не принимаете, к примеру, трифолу, либо другие чистящие кишечник и, в принципе, организм средства, какие-то аюрведические, либо же не аюрведические методы, рецепты, препараты, то тогда застой, и тогда чаще всего это рано или поздно выльется в кашель. Почему еще возникает кашель? Кашель– это как продолжение болезни и счастливый ее финал. Счастливый финал будет в том случае, если у вас после этого не появится бронхит, задышка, бронхиальная астма и множество других интересных вещей, воспаление легких и тому подобное. Почему? Почему так происходит? Потому что каждая болезнь имеет 3 стадии развития. Какие? Первая стадия– это начало болезни, то есть начальный этап. Человек заболевает, вот это вот першение в горле, водичка из носа, у кого-то давит голову, у кого-то что-то еще происходит, и как бы силы уходят, и человек понимает, что он заболевает. И вот так вот его как бы штормит какое-то время, один день, ну как правило, 1–1,5 дня. И тут же это переходит в активную фазу болезни. Вторая фаза– это активная стадия болезни. Что происходит на этой стадии? На этой стадии уже ломится температура, уже что-то более такое сильное, например, насморк более сильный. Возможно, вот если сейчас вирусы корона, вирусы омикрон, мутация омикрона, ниндзя, кентавр и множество других, то тут уже тошнота и ломота в теле, и расстройство желудка, диарея и множество других симптомов. То есть это происходит, как правило, на активной стадии. Сколько длится активная стадия? Активная стадия в среднем длится где-то 3–4 дня. Кто поздоровее, у кого иммунитет покрепче, у тех бывает двое суток или около того. То есть все зависит от каждого организма, в особенности, лично, индивидуально. Вот. И завершающая стадия– это стадия выздоровления. Знаете, как говорят, что если человек чихает, он либо заболевает, это его как бы этап заболевания, начало, либо он уже идет к выздоровлению. Так и есть. Заметьте, что часто так бывает, когда мы чихнули, там проходит какое-то время или даже уже к вечеру, человек может ощутить, что он простудился. Накатывает это все. Либо же, когда он чихает, он чувствует, что уже прошла эта активная стадия, он уже болеет дней 6,
ну, где-то так. И лучше, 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 вот он почихал, хотя остальных симптомов уже как бы нету, и на следующее утро он просыпается уже практически выздоровевшим и здоровым. Так бывает. Вот на этой завершающей стадии, как правило, проявляется кашель. Когда проявляется кашель? У кого-то на 4-й день, у кого-то на 5-й день. И сначала это может быть противный сухой кашель, потому что организм, иммунитет и еще иммунная система, они еще не поняли, как бы в чем дело. Нужно выбрасывать вот эти токсины, которые переборолись во время того, как у вас была высокая температура, либо какая-то температура, потому что температура это всегда борьба, это всегда внутреннее сражение организма с вирусами, вот, и с токсинами также. И поэтому повышенная температура, она имеет вот такие последствия. То есть дальше может быть кашель, потому что эту слизь, она все-таки находит выход, и нужно ее куда-то девать. То есть горло как-то так реагирует, еще непонятно. И может быть сначала сухой кашель, противный кашель. Э, И какая задача? Задача из этого противного сухого кашля не взять и заблокировать его. Нет, не блокировать ни в коем случае, потому что вы не решили проблему. Это не решение проблемы. То есть снять симптомы, знаете, как вот эти разные есть порошочки, таблеточки. То есть когда человек заболевает, просто вот препарат, снимающий симптомы. Ну, в редких случаях, когда там кому-то совсем плохо, температура там 40, ничего не берет, и нужно сбить именно вот такую высокую температуру, и уже там сил нету, то тогда человеку, как правило, дают этот препарат, чтобы снять чисто симптомы, то есть там головную боль, вот эту жуткую температуру, вот как-то так, заглушить, скажем так. Но это же не лечит болезнь и не выгоняет ее, это забивает симптомы, то есть это их маскирует, а они потом опять на следующий день или даже раньше, там сколько действует это лекарство, они опять поднимаются, потому что процессы в теле не закончились. Это как бы вот этот вот круговорот до того момента, пока вы не выздоровеете и организм не переборет это, не переживет и не выработает иммунитет именно к этому вирусу, именно к этому заболеванию. Вот, и появляется кашель сухой. Наша задача сухой кашель перевести в продуктивный кашель. Но перед тем, как он станет продуктивным, он может быть мокрым, влажный мокрый кашель. То есть, что такое мокрый кашель и что такое продуктивный кашель? В чем разница между этими двумя? Разница в том, что мокрый кашель– это когда у вас что-то откашливается, но это может быть с трудом. Это может быть после долгих кашляний, приступов сухого кашля, таких, знаете, до удушья, до тошноты, что уже думают, что мало ли, может быть и астма, может быть и бронхит, и у многих в итоге так и бывает, если нет правильного лечения, снимаются просто симптомы. Нет. То есть нужно перевести мокрый кашель в продуктивный кашель. Не вот эти сгустки, которые очень трудно вывести с организма, вот они как-то выкашливаются, и это как какая-то такая субстанция, что ну, тяжело, тяжело, легкие не справляются, просто дыхательная система. Что такое продуктивный кашель? Это когда этот вот такой уже противненький, но хотя бы откашливаемый кашель, мокрый, он становится более способным выходить с организма, скажем так, он более не сбитый, вот эти комочки слизи, а более легко откашливается. Это не куски чего-то, это вот просто хороший, продуктивный, хороший кашель. То есть вы не кашляете долго сухим кашлем, вы раз-два покашляли, все, у вас легко откашливается из ваших легких уже вот эта субстанция, которая не сбита в желе, а вот как бы уже такая вот, ну просто вот выходит, выходит и выходит, мокрота и выходит в нормальном виде. Вот это продуктивный кашель. То есть цель такова, не затягивать сухой кашель, не накашливать себе болячки в организме, там, в бронхах и все такое, потому что, ну, нужно пожалеть свои органы, так нельзя делать, нужно помочь.
Нужно помочь, но не мешать. И это очень нелегкая такая задача. У нас есть пациенты с астмой, у нас есть пациенты с разными видами кашля, и не только с кашлем. Поэтому я знаю, о чем я говорю. И просто хотела записать такое видео, потому что сейчас это все действительно очень-очень актуально. Многие болеют, начался сезон этих вирусов, новых вирусов, мутирующих вирусов, сильных вирусов, потому что это уже не те вирусы, которые были раньше, что вот такая простуда, вот такая простуда, там сезонный какой-то грипп, что-то там еще. Нет, это уже вот такой мутирующий вид омикрона, вот такой мутирующий вид, там, не знаю, дельты, есть мутирующий вид, ну, по-любому есть. Вот, то есть это коронавирусы, которых насчитывается множество, очень много. Ну просто сотни видов этих коронавирусов, и они мутируют, омикрон мутирует тоже. И, например, вот этот вирус, мутация омикрона ниндзя, почему он называется ниндзя? Потому что иммунная система его не видит. То есть этот ниндзя, он лучше всего приживается в организме, и сейчас как раз сезон этого вируса, не только его, но так или иначе, есть много знакомых у нас, которые переболели именно вирусом ниндзя и кентавр. Вот. И это всегда, как правило, там есть першение в горле и сухой противный кашель, множество еще других симптомов. И, в принципе, как бы у каждого человека все равно проходит по-своему. Есть определенный список симптомов, которые при этой мутации вируса происходят. Но у какого-то человека все симптомы налицо, у какого-то человека верхняя часть этих симптомов, у какого-то человека нижняя часть этих симптомов. Допустим, у кого-то была диарея, у кого-то просто тошнота. У кого-то кружилась голова, и было такое состояние, чуть ли не теряет сознание, а у кого-то просто свалила слабость очень сильная, выкручивала все тело, и потом что-то еще происходило. То есть, ну, все равно у каждого организма проходит по-своему. Но чтобы избежать вот этих ошибок в лечении кашля и не останавливать его, вот прям блокировать какими-то такими, знаете, жесткими медикаментами, ну, я понимаю, что когда вы болеете, то не до того. Идешь в аптеку и говоришь: вот мне, пожалуйста, от кашля, вот такой кашель, ну вот мне от кашля. И вам дают что-то такое вот от кашля. Но все же постарайтесь как-то прислушаться к своему организму. Есть способы, и не только аюрведа в частности, но если вы больше любите, допустим, просто фитотерапию или еще какие-то методы, то всегда есть подорожник на какие-то случаи. Кстати, нам очень-очень помог. Мы сами делали себе сиропы из подорожника, мы консервировали варенье из подорожника, мы заваривали подорожник. У нас это все есть. Это всегда сосновые шишки, разных видов, и варенье, и просто, и там они зеленые, и сушеные, и всякие. И еще множество интересных рецептов. Кстати, в подсказке, наверное, вы уже видели видео, которое называется «Рецепт от сухого кашля, от ночного кашля». Есть у нас такое видео на канале. Пожалуйста, смотрите. На этом буду заканчивать. Не скажу, что рассказала вам совсем все о кашле, о его природе, о видах кашля. Видео немножко не об этом. Видео о том, стоит ли останавливать кашель и чем отличается продуктивный кашель от просто мокрого кашля. Теперь вы будете знать, чувствовать себя еще лучше. Пожалуйста, следите за своим здоровьем, оставайтесь здоровыми, крепкими, с сильным иммунитетом, и пусть у вас будет все хорошо. С вами была Мари Веда. Подписывайтесь, ставьте лайки, обязательно пишите комментарии, как вы победили свой кашель, что вам помогло, с чем вы лечитесь. Еще увидимся, до скорых встреч!